Іриси називають квіткою богів, а вже ж вони відомі з давніх давен людям. У перекладі з грецької означають веселка. Вони настільки величні й горді, що, здається, наче самі собою пишаються, і ніхто їм більше не потрібен. Таким біологічним різнобарв'ям наділила їх природа. Широченну палітру фарб, навіть досвідченому майстру пензля, буде зовсім непросто відобразити на папері. Але як і іншим декоративним рослинам, ці квітці теж потрібні уваги й турбота людського серця. Квітами для душі і життя стали вони в родині дубкових, що в Авідіополі. Подружжя за останні декілька років зібрала невеличку колекцію ірисів, яка складається нині з 30 різноманітних його видів. Як зізнається сама Людмила, дана квітка належить до улюбленого захоплення її чоловіка Сергія. Він самостійно підбирає нові сорта, цікавиться незвичними формами полюстків, їхнім забарвленням, попитом на ринку, генетикою та селекційними розробками. науковців. хобі просто кадати почалося все з одного сорта. вже може з'являтися другі, і ще одне преимущество В вирисе в том, что это единственный цветок, который здесь хорошо растет, на этой местности. Он засухоустойчив, морозоустойчив, не требует особых, особого ухода большого. Если, если на скидку прикинуть, сколько сортов у вас здесь находится? Здесь немного. До 30, наверное. У меня небольшая коллекция, если это можно назвать коллекцией, конечно. Да, можно. Есть люди, у которых, или хозяйство, у которых побольше, намного больше. Ну, вы какие-то э, планируете вот, обновления, какие-то новые сорта? Вы их видели уже, ищете? Ну, сорта есть. Нужно, чтобы они удовлетворяли э, своим видом всех. Потому что сортов много, а вот хороших, чтобы найти, то это сложнее намного. Цветы для души или для жизни? Скорее всього для душі спочатку, бо для життя вже як вийде. То якщо б я не них ніякої пользи, вряд ли я б їх вивів. Як дізнається Сергій, його самостійні спроби вивести абсолютно новий сорт ірисів виявився трохи невдалим. Новоспечена квітка була не цікавою та неефектною. А тому господар родини вирішив для себе залишити подібні дослідження на користь фахівців зі спеціальних наукових лабораторій. Якщо говорити про улюблену кольорову гаму квітів, то чоловік надає перевагу чорнильно-фіолетовим мотивам, на відміну від його дружини, котра теж має своє особисте захоплення і кольорова гама там набагато світліша. Це захоплення доволі незвичне, відразу і не помітиш неозброєним оком. Але якщо жінка дозволить зазирнути у її власне світотіхи, то вам стане відомою його назва, рослина, яка дарує радість та заспокоєння. Мая Ликувальни, властывости. Вот это вот место, где вы отдыхаете, я так понимаю, да? Я смотрю, да. что вот эти вот цветы вы мне показываете бутон, который должен очень скоро раскрыться, да? Я что это за цветок? Каждый час, каждый час я бегаю сюда. Это э, мое новое увлечение, и, по-моему, это уже надолго. Это нимфея. Э, у меня уже два сорта есть, розовый и желтый, вот я когда-то мне казался этот водоем очень большим, а теперь я понимаю, как он ничтожно мал, потому что сейчас столько стали в Украину завозить новых сортов нефей, что глаза разбегаются, хочется все, но я даже не представляю, какого размера должен быть пруд, чтобы все это иметь. Ну, вообще, да, это наше любимое место для отдыха. Тут даже котет от наши отдыхают. Мы тут садимся часто на лавочке, когда есть минуточка, садимся, семечки плюем. Э, наш ребенок тут бегает по, по краю. Чуть-чуть э, через пару недель потеплеет вода. Э, сюда запускаются рыбки. Рыбки буквально за неделю становятся ручными. Они привыкают э, к корму э, в определенное время. Они всегда бьются вот тут а, а, бережок и просят есть. Это безумно все интересно. Здесь и улиточки, здесь и всякие э, стрекозки. И очень много птиц красивых оказывается в нашей местности. Очень много красивых птиц. И только когда появился у меня пруд, я об этом узнала. Вы они все заметили? Да? да. Они стали все приех... прилетать сюда пить. Это очень интересно. вы а меняете воду? Он ожил. Она практически не меняется. Она только чуть-чуть добавляется. Получается она отстойная здесь, И поэтому тут могут жить любые рыбки, и она нормальная, хорошая Есть вода. Болотный нимфея, что еще? Какую, какое на очереди растения вы тут видите? <свят> Я э, хотела бы еще один сорт нимфеи. Простой, белый, э, такой, как на картинках, когда рисуют лебедей. І білий от я мечтаю, о білий німфеї. Таку воднокам'яну красу Людмила та Сергій планували півтора роки. Робили власними руками, враховуючи як природний ландшафт, так і особисті дизайнерські ідеї. Тут можна побачити і болотний, і рис, який є досить примхливою квіткою, і в поганих умовах квітнути не буде. І душистий шалфей, і кактуси, і польові абрієти. Окрім цього, декоративні вулики та плетені паркани утворюють куточок із своєрідним національним колоритом. Але так склалася ситуація, що вже 15 років поспіль життя родини дубкових цілковито залежить від вирощування іншої рослини петунії. красивою, яскравою, придатною для продажу іншим любителям квітів. Щодня, починаючи з середини зими, у парнику для квітів триває складна підготовча робота. Потрібно налагодити металевий каркас, натягнути плівку, створити необхідні теплові умови для посадки та вирощування рослини. І вже з перших весняних місяців починається найгарячіший етап для квітникарів період реалізації різнокольорової квітучої краси. 18 сортів і тисячі розсад і спеціальних контейнерах чекають на свій час. Кожна рослина індивідуальна, потребує особливого догляду. Взагалі-то, як зізнається Людмила, ця квітка в природі має зовсім іншу історичну батьківщину. А вже ж її можна знайти у тропіках Бразилії, Аргентини та Уругваю. Але її можна також придбати і в Овідіополі. 18 сортов петуни. Вы в них не путаетесь? Вы все знаете? Нет, я уже не путаюсь. Раньше было тяжело это все запомнить. Просто вместить в мозг даже было тяжело. А сейчас это настолько стало естественно и ну, это все теперь уже легко. Рекомендации по каждому из видов они отдельно или они в принципе общие, они сходные между собой? Они сходны, но каждый даже, каждая расцветка, даже внутри сорта, они настолько не, не похожи между собой, с одной стороны, сходны, а с другой стороны, каждой расцветки буквально внутри сорта собственный индивидуальный, так скажем, подход. И я на эти вопросы постоянно, каждый день отвечаю людям, каждый день подсказываю для чего, какой лучше сорт, какой лучше расцветку. Даже спрашивают, что с чем сочетается. Цветок – это стабильность. Несмотря ни на что, он не дорожает. Мы уже пережили два кризиса, тяжелое время, все дорожает, а цена на них сохраняется. Так что, чем они дешевле, дешевеют, получается, тем меньше на них можно заработать. Начиналось все как хобби. У нас были грунтовые, потом маленькая тепличка, парничок, можно сказать. Потом больше, больше. Оказалось, можно продать что-то. Но я не думаю, если мы не будем продавать, может, не будет теплицы, но цветы все равно будут возле дома. Прежде всего хобби, а потом уже оно превратилось как бы в работу. Є у Сергія та Людмили свій надійний помічник в роботі, який і квіти зможе зібрати на продаж, і у парнику допоможе батькові налагодити зламану конструкцію. Синок Сергійко вже розбирається у квіткових тонкощах, але настільки сором'язливий, що на камеру не дуже готовий спілкуватись, та ми не засмучувалися і отримали таким чином більше часу для спілкування із дорослими. Это следующая партия петуни, уже поменьше получается мы сеем, потому что ну, уже будет как бы не сезон, но кому подсадить, кому, по разным причинам люди все еще покупают. Вот, потом здесь еще надо приложить руку, вот, старание, это все нужно еще что это за привести в порядок. Это катарантус, тоже это летний цветок, очень любит жару, поэтому он всегда идет немножко позже. Он любит высокую температуру. Вот. Дальше у нас розочка почеренкована. Это тоже муж занимается. Это его хобби. Вот. Трошечки есть. Вот так, в основном все. Ромашки. Посев, вот, начала посев двухлетников и многолетников. Угу. Ромашки, ониченые глазки, колокольчики. Дельфиниумы посеяны. Всему этому нужно очень много времени. Минимум год, получается, когда я выхожу с этими цветами на продажу уже, это годовалая рассада. Это год она поливалась, сопалась, удобрялась, ухаживалась. Много времени надо. Скажите, вы реализуете да вы реализуете только в видеополе или же где-то можно ваши цветы купить в другом месте например Нет, мы только в Видиополе. как-то слава богу получается на месте никуда не едем стараемся чтобы это как можно было лучшего качества потому что мы местные рассчитываем на наших местных людей или близлежащие села это людям тоже нравится они знают что местный сам себе не враг Конечно, <наверное>. Вот и как бы мне выгодно и людям это выгодно и подходит. Сколько э, тяжело или сложно вот реализация идет, например, вот в этом году такой вот цветочной продукции? В этом году сложнее всего. Еще так сложно, наверное, никогда не было, потому что вот в связи с этой экономической ситуацией в каждой семье сейчас есть проблемы с финансовые и даже те люди, которые каждый год себе могли это позволить, в этом году не могут себе позволить. Они придут, полюбуются, вздохнут и уйдут. Потому что цветок – это последнее, что им нужно в жизни. Сейчас в основном стараются прокормиться, коммунальные услуги заплатить, может быть, что-то накопить на зиму, потому что все ожидали, с опаской ожидали. ожидают, что нас будет ждать в этом году. Многие вообще очень боятся чтобы у нас здесь, в Одесской области, не начались никакие военные действия. И все готовятся, как бы морально настроены, ну, надеяться, конечно, на лучшее, но все боятся ждать худшего. И как бы в этом году труднее всего. Як з'ясувалося, Людмила та Сергій мають вищу музичну освіту, але своє життя присвятили вирощуванню квітів. Мабуть, в душі творчо розвинутої та талановитої людини прекрасно можуть уживатись мелодії, написані людськими серцями, та різнокольорові звуки, намальовані природою. Окрім же тих квітів, які щорічно культивує в своїй роботі родина квітникарів, на майбутнє вже закладені і очікують на свій час плантації нових сортів клематісів, георгин, газанії, рожево-бордової сальвії та дельфініуму. Але Людмилі хотілося б одного. аби її маленька водойма поповнилася б іншою квіткою – німфеєю Ганер – білою королевою води.